Я очень счастлива оказаться на пленэре в Славску, в Карпатах, арт-симпозиуме, который организовала арт-резиденция Ярослава Цика и Татьяны Цика. Это замечательные люди, душевные, прекрасные, замечательные организаторы, которые создают всю необходимую атмосферу для того, чтобы творить, для того, чтобы вдохновляться, для того, чтобы почувствовать себя свободным в душе, свободным художником. Художнику необходимо быть свободным прежде всего в душе. Вот. И, конечно же, атмосфера гор, этот воздух, эта красота, она вдохновляет на творчество, на то, чтобы творить, на то, чтобы работать. А камерная обстановка, я имею в виду коллектив, который здесь организовался в лице Игоря Юрченко, художник из Львова, и непосредственно Ярослава Цика, организатора арт-резиденции. Эти теплые вечера после холодных и морозных этюдов, этот камин, который согревал, эти разговоры, это все вкупе. Это все, в общем, создавало неимоверную атмосферу отдыха и отдыха, и работы. Это все перемешалось и вылилось вот такие этюды, которые хочется дальше дорабатывать, которые хочется... То есть много материалов тут собиралось, и просто замечательно работалось. Мне очень понравилось, потому что это не первый мой пленэр, мне есть чем сравнивать. Такого камерного, душевного, теплого пленэра, наверное, не было еще у меня. Спасибо большое.